Вадик, короче, смотри, на Приусе есть вот этот лючок, типа под стартер. Его откручиваешь, и можно посмотреть, что там внутри. Есть, чего нет. То есть, если у тебя какие-то проблемы с диском, то они будут там лежать в виде вот такого вот такой вот грязи. Вот. Это вот кусочки пластика, вот такой вот. И главное вот пружинка. Это вот один кусочек. Вот второй. Так что имей в виду,